Первое. Лишний вес и отек в области шеи. Второе. Сон на спине. Третье. Заложенный нос, аллергия или искривлена носовая перегородка. Четвертое. Алкоголь, снотворное или сильная усталость. Пятое. Анатомия верхних дыхательных путей. Узкие носовые хода, миндалины и узкая челюсть. Если вы хотите избавиться от храпа, приходите ко мне на диагностику, и мы во всем разберемся.